В суде идет бракоразводный процесс. Судья. Истец, почему вы хотите развестись? Моя жена храпит. Но это же не повод для развода. Да? Но она храпит за стенкой у соседа, ваша честь. На лестничной площадке мужик столкнулся с соседкой. Не позволишь ли, соседка, поцеловать тебя? Уж очень мне хочется узнать, кто слаще, ты или моя жена. Иди спроси у моего мужа, кто слаще. Разгневанный муж жене. Чтоб твоему сыну жена, как ты, досталась. Да как ты можешь такое нашему сыночку желать? Рабинович, вы зарядку делаете? А как же? Каждый день? Не, раз в неделю. А почему так редко? Так у меня старенькая Nokia, она неделю держит. Сын спрашивает у отца: «Папа, а ты женился на маме по любви или по расчету?» «По любви, сынок, по любви, ибо на то, что дедушка зашел с ружьем случайно, рассчитывать не приходилось». В палату отделения травматологии заходит врач с практикантами. Как вы видите, молодые люди, пациенты в этой палате имеют довольно серьезные переломы. Надеюсь, они сделали правильные выводы из своего печального опыта. Давайте у них спросим. Вот вы, голубчик, что нам скажете? Я всегда буду пристегиваться в машине. А вы, голубчик? Я всегда буду ездить на мотоцикле в шлеме. А вы что нам скажете? Я никогда не буду одевать свитер, спускаясь по лестнице. Решил я, мужики, не пить в прошлое воскресенье. Купил телек и, как все нормальные люди, весь вечер перед ним просидел. Скукотища! А ты бы, Петрович, кабельное себе провел. Там есть интересные каналы. Ну зачем мне, Вован, кабельное, если у меня дома даже электричества нет?